Добрый день желтоводцы! Я бы хотел бы обратиться к вам по следующему поводу и попросить вас не загружать электросистему нашего города в часы утреннего и вечернего пика энергосистемы. Это с 8 утра до 11 дня и с 8 вечера до 10 вечера. И не включать такие энергоемкие такоприемники, как бытовые электропечи обогреватели, водогрейки, стиральные машины, утюги в эти часы пик. Попробовать перенести стирку, глажку по возможности на другое время. Также хотел бы обратиться к вам по поводу экономии электрической энергии у себя в быту, что непосредственно приведет к экономии электрической энергии как в общем по городу Желтой Воды, так и принесет некоторую финансовую выгоду самим жителям. Это самое банальное, это выключение даже света в тех комнатах, где вы не находитесь. Если утром вы выходите на работу, посмотрите, чтобы на многоэтажных ваших домах, на площадках не горел тот же свет, что в свою очередь так само довольно существенно экономит электроэнергию. Также хотелось бы обратить ваше внимание на выключение бытовой аппаратуры, которая находится в режиме ожидания у вас. Это то же самое, на протяжении года накапливает довольно большой объем электрической энергии. И последнее, чем бы я хотел бы к вам обратиться, это по просьбе не превышать договорную мощность которая у вас указана в договоре, не присоединять токоприемники ваши свыше этой договорной мощности. Потому что превышение этой договорной мощности, в свою очередь, приводит к аварийным ситуациям, как самих сетей внутридомовых, так же и сетей наружного электроснабжения. Еще хочу по данному вопросу привести некоторую статистику, что по сравнению с 2010 года у нас увеличилось потребление электрической энергии по многоэтажным жилым домам на 6%, а по частному сектору на 40%. В связи с этим наша компания проводит реконструкцию электрических сетей наружного электроснабжения, за исключением самих сетей внутридомовых, которые находятся на балансе обслуживания Пожерева. Что касается верных отключений, они у нас в городе не проходили, но в свое время был подготовлен график и отправлено на согласование в область. данный график еще как бы не согласован и информации по поводу верных отключений как бы нету. ее они сейчас не планируются. что же касаемо у нас освещения наружного города. это наружное освещение города составляет 0,76% по отношению к электроэнергии, которую потребляет население города. поэтому из-за каких-то фонарей, которые горят в парке Славы, ну, верное отключение невозможно.